Сотни новых западных бронемашин едут защищать Украину. Они уже активно используются на фронте и спасли не один десяток жизней наших бойцов. Имеет очень много положительных качеств, и одна из них – это его защищенность. При этом броневик оборудован дистанционным пулеметом и целым рядом дополнительного оружия. Там, к примеру, может быть тяжелое вооружение, такое как пулемет 50-го калибра, автоматический гранатомет и даже «Спайк», который стреляет противотанковыми ракетами. Вооружен и особо опасен. Это о нем. Легкая многоцелевая бронированная машина Iveco LMV. 3 сотни этих броневиков для Украины вошли в новый пакет помощи от Бельгии. Что представляет из себя этот автомобиль? Каковы его преимущества и вправду ли его систему защиты экипажа называют лучшей в мире? Об этом сегодня в Арсенале. Первые разработки этой машины начались еще в начале нулевых. Учитывая опыт конфликта на Балканах, в 90-е годы конструкторы пришли к выводу, что им необходим автомобиль с хорошей минной защитой, быстрый и маневренный. Результатом стал Iveco LMV. Они поступили очень мудро. У них был автомобиль повышенной проходимости Iveco 2500 гражданского назначения. Они отошли от того, чтобы использовать раму гражданского авто, но использовали для броневика с несущим кузовом очень много деталей, узлов и агрегатов, которые уже были. Это сделало автомобиль в базовом варианте не очень дорогим. Безопасность – это главная фишка LMV. Производитель даже называет его первым автомобилем в своем классе, ведь здесь впервые применена технология, когда противоминная защита встроенная и является частью подвески автомобиля. Это капотная машина, то есть это подрыв не под водителем или десантником непосредственно, так что высоки шансы остаться живым и даже с целыми ногами. Каждая дверь имеет по 3 петли, благодаря чему взрывная волна не проникает внутрь. Колесо LMV выдерживает наезд на мину до 6 кг в тротиловом эквиваленте, а стандартная броня защищает от пули, выпущенной с 30 метров. Помимо этого, каркас машины трубчатый и выполнен из высокопрочных стальных конструкций увеличенного диаметра. При этом наружные консоли позволяют дополнительно навешивать пассивную броню. Автомобиль имеет баллистическую защиту от мин и фугасов, заложенных на обочине. Оба эти фактора делают машину намного больше и тяжелее своих предшественников. Для модификации с жесткой крышей, мягким верхом и пикапов у нас есть специальные накладные пакеты брони. Для транспорта, эвакуации и военной полиции дополнительная броня съемная, что позволяет использовать транспорт в мирное время и одевать ее лишь во время боевого развертывания. К слову, безопасность этих автомобилей уже вполне успели оценить в украинской армии. Несколько таких экземпляров Киев закупил еще до полномасштабного вторжения. Также небольшими партиями машина передавалась на фронт союзниками уже после 2022 года. Этот автомобиль принимал участие в боевых действиях и зарекомендовал себя достаточно хорошо. Имеет очень много положительных качеств, и одна из них – это его защищенность. У него есть бронированная капсула, которая защищает экипаж. Также у него очень хорошая проходимость, хорошо проходит по болотам, пескам. Погодные условия показали, что этот автомобиль не боится любых дорог. Многоцелевой Iveco LMV называют неспроста. Бронеавтомобиль имеет до десятка различных модификаций. На его базе существуют машины огневой поддержки, штурмовые десантные авто, машины эвакуации, патрулирования, разбора минных заграждений, а также полевая скорая помощь. Существует версия с мягкой крышей и даже пикап.
Эти автомобили построены по модульному принципу. Это означает, что, несмотря на различные типы, всевозможные дополнения мы можем переставлять с одной модели на другую, такие как дополнительная защита, установка химического фильтра, лебедка, дымовое заграждение, пусковые установки и многое другое. Это делает автомобиль универсальным и дает возможность подготовить его перед каждой операцией в зависимости от задачи и места дислокации. Однако самый популярный вариант исполнения Iveco LMV – это именно мобильное средство доставки штурмовых отрядов. Тут стал вопрос, чем вооружать этот броневик. Многие страны пожелали видеть его у себя в войсках, и каждая выдвигала собственные требования к оружию. Решением стала модульная конструкция, совместимая практически со всеми натовскими типами вооружений, допустимыми к установке на подобное авто. Что заказывает заказчик, производитель то и ставит. Есть страны, которые говорят, что нам нужно поставить наш пулемет, который мы выпускаем. У нас стандартизированная логистика, у нас свое производство боеприпасов. Мы хотим вот это. Без вопросов, они получают то, что они заказывают. При этом, помимо главного пулемета на крыше, конструкторы проработали возможность установки дополнительного оружия как внутри, так и снаружи. Автомобиль оборудован пулеметом Макдраге. Благодаря этому личный состав может находиться в защищенной машине, покрытой броней, и таким образом управлять боевым модулем. Для модификации с мягкой крышей есть специальная круговая и оконная платформа. Там, к примеру, может быть тяжелое вооружение, такое как пулемет 50-го калибра, автоматический гранатомет и даже Спайк, который стреляет противотанковыми ракетами. Украина ранее получила бронемашины в стандартном исполнении с крупнокалиберным пулеметом Браунинг на крыше. При этом особо стоит отметить, что его стрельбой возможно управлять дистанционно, сидя в кабине, лишний раз не рискуя жизнью. Этот автомобиль оборудован пулеметом Браунинг калибра 12,7, который может управляться как изнутри автомобиля благодаря модулю, который тут находится на двух джойстиках. Также он имеет люк-туннель, так что можно стрелять и изнутри. Это обеспечивает дополнительную защиту наводчику, так как он не так подвержен ранениям. Помимо защиты уровня Станак-3 и разнообразного типа вооружений, еще один плюс Iveco LMV – ее ходовые качества. Машина разгоняется до 130 км в час и при этом может преодолевать даже небольшие водные преграды и заграждения высотой до полуметра. При этом автомобиль сохраняет высокую маневренность, что крайне важно в случае засады или ближнего боя. Понравилось это видео? Обязательно поставьте ему лайк и подпишитесь на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски Арсенала.